Доброго дня всім всіх з прошедшим, з наступаючими святами з різдвом. Сьогодні ну, ми налаштовувалися на перемогу. Ніби першу половину провалили по підборам. В другій половині ніби зрівнялись по підборам, але невимушені втрати і призвело до поразки. Власне думка, що в третій-чвертій так от стався такий трошки провал, і... Я не можу відповісти на це питання. Я думаю, це... ми поговоримо на цю тему, ми ці помилки приберемо і думаю, надалі ми будемо вигравати. Запитання буде? Олександр Дякую. Ну, не могу сказать, что не старались, старались. И хорошая игра моментами была. Мне понравилась сегодня отдача игроков. Вот, но, конечно, по классу немножко слабее. Вы видите, какие решения принимал химик, какие принимали мы решения. Вот, с такой командой допустить 18 потерь. Это очень много, которые, в принципе, сказались на результате. И вы посмотрите, сегодня командная игра была, все-таки 20 там, с лишним передач. Это хороший показатель для нас. И, игроки. Желание было практически, но никому претензий по желанию вообще не могу предъявить. Там были какие-то неудачные моменты, но команда мне сегодня по настрою понравилась. Как раз микроклимат в команде после такой серии Ну, наверное, тяжело говорить. Там я... Не имею права говорить там об атмосфере в команде, микроклимате его, ситуации вокруг команды. Команда есть, борется, поэтому давайте оставим этот вопрос открытым. Сегодня я же говорю, была команда, и у меня было немножко сомнения по сегодняшней игре, именно по отдаче. И сегодня ребята выкладывались на 100, ничего не могу сказать. 26 результативных передач это хороший показатель. И вы посмотрите, мы во многих аспектах не уступили химику и подбор после второй половины. Если после первой проиграли 10 подборов, то после второй выровняли. И практически подбор с такими монстрами, которые были на площадке, тяжело бороться. Но... Хорошую игру показал химик в нападении. Лидеры хорошо сыграли. Вот. Я не буду никого из нашей команды выделять, потому что хотелось бы, конечно, там еще слуху сказать. И там... хорошее действие капитана команды. Там были моменты. Но я же говорю, сегодня. Будем говорить о команде.